Началось строительство ПАКШ-2. Собственно говоря, в Венгрии началось строительство атомной электростанции ПАКШ-2 с участием России. Как, прошу прощения, как это было сформулировано, мне очень так понравилось, с участием России. Давайте соответствующую цитату, а потом посмотрим, какое там участие России, скромное, небольшое. В Венгрии стартовало строительство АЭС ПАКШ-2 по проекту Росатома. Строительство началось со здания, где расположится ядерный реактор ВВР-1200. Теперь ПАКШ-2 официально получит статус крупнейшей атомной стройки. Ну, не знаю, насколько крупнейший. В Европе, наверное, крупнейший имеется в виду. Там, я слышал, у китайцев что-то есть. Да, это действительно крупнейшее в Европе, но и это с тонким юмором. Это сообщение, я так понимаю, из Венгрии. Там любят тонкий юмор. Напомню, что сейчас на территории Англии ведется строительство двух блоков ЭПР-1600 по французским технологиям в составе атомной электростанции Хинкли-Пойнт, очередь Си. И вот когда из Венгрии мы слышим «крупнейшая атомная стройка», они немножечко подчеркивают, где идет стройка, а где работают французские атомщики. Ну, про ПАКШ пару слов и про ПАКШ-2. Значит, кто такой ПАКШ? Это, значит, атомная электростанция, построенная по советскому проекту. Вот, там 4 энергоблока с реакторами типа ВВР-440, и парламент Венгрии в 2009 году одобрил сооружение 2 новых энергоблоков АЭС. Давайте характеристики ПАКШ-2 проекта посмотрим. Ну, то есть, знаете, у нас, если вдруг вы первый раз к нам подключились, у нас тут графики, схемы, таблицы. Обожаем это дело, и иллюстративным материалом снабжаем каждую тему. Так вот, собственно, можно поставить на паузу. А если что, потом в соцсетях, например, на ВК-видео, можно выпуск посмотреть, можно поделиться с родными, близкими и так далее. Вот, и поставить на паузу, почитать подробнее. Но будет 2 энергоблока, как я понимаю, поколение 3+. В сумме это будет 2400 мегаватта, да. И с участием России, значит, Атомстройэкспорт, Атомэнергопроект, с участием России. Мне нравится это с участием России. Какое-то такое скромное, небольшое участие России. Формулируют как угодно. Нет, ну, как бы российская атомная электростанция по российскому проекту, российская компания, генподрядчик. Ну, заказчиком, конечно, кто-то вот ПАКШ-2 Nuclear Power Plant Private Company Limited by Shares. Вот. Какой-то вот, видимо... Ну, со временем выучим это название. Да. Постараемся без запинки его произносить. Вот. Ну, к вопросу о том, что с участием России, это российский проект, реализуется полностью российской стороной. Ну, и тут вопросы только в готовности дальше европейских властей как-то смириться с наличием этого проекта. Как, смиряться, не смиряться? Ну, Венгрия, на самом деле, с момента подписания этого решения парламентом о том, что нужно строить новую атомную электростанцию, как раз борьбой и занимается. Конец нулевых, начало десятых – это просто антиядерная истерия в связи с аварией на Фукусиме-1. В Венгрии на это безумие смотрели как ученые на пауков в банке, кто еще что придумает. Доходило до того, что непосредственно из Японии прямым рейсом прилетали активисты, забывая поменять транспаранты. То есть в Будапеште они выходили с предупреждением, что нельзя строить новую атомную электростанцию, потому что ее может смыть волна цунами. Связано это на самом деле с тем, что с 70-х годов работает ПАКШ, ВВР-440. Ни одного инцидента, ни одной аварии. И советские, и российские специалисты, и венгерские, венгры, атомщики, которые каждые 2 года приезжают в Подольск, когда проходит международная конференция по безопасности реакторов типа ВВР, они абсолютно... Вдруг нас кто-то... Подольск — это в Подмосковье. Так, Подольск, где это? Вдруг это... Ну, если мы говорим про атомную энергетику, то про Подольск надо знать. Ну да ладно. То есть они абсолютно в курсе, они абсолютно спокойны, они совершенно точно знают, что все это более чем надежно. Там, из прочих вещей, которые удалось сделать только в Венгрии, 4 реактора ВВР-440, 440 – это электрическая мощность. Вот сейчас у атомной электростанции ПАКШ мощность 2 гигаватта, 2000 мегаватт, не 1760. Потому что немножечко новое топливо, чуть-чуть иначе работает турбина,
Ну и так далее. То есть наши венгерские специалисты по чуть-чуть увеличили мощность электростанции на 15 с лишним процентов. Никаких жалоб по этому поводу. Но с 2009 года были суды. Австрия, которая себе конституционно запретила строить атомные электростанции, подала в суд. Вот Венгрия, тут, она у нас в ЕС, она у нас прямо за границей, и вдруг такой суд был выигран, не торопясь, как в Европе принято, года так 3. Отбились от всего, чего могли, но сейчас еще раз Еврокомиссия подает в суд с вопросом, а имеет ли право государства Венгрия финансировать строительство атомной электростанции на своей территории. Давайте, кстати, глянем, а чего вдруг в Венгрии какие-то атомные электростанции? Давайте посмотрим на график. А то, как мы давно не смотрели. На диаграммку. На диаграммку, хорошо, да. Круговую диаграмму. Так вот. Вот такого фиолетового цвета сегмент. Это установленная мощность. Да, нет, это выработка. Это все выработка, а фиолетовым цветом у нас объемы электрической энергии, пересекающие границу. Ну, то есть, по большому счету, речь идет практически о том, что процента где-то так 22 Венгрии приходится откуда-то брать. Вот из 43,5 тераватт-часов, которые Венгрия потребила в прошлом году, кстати, это примерно 1/3 от того, что сейчас нужно подконтрольной Киеву территории. Сравните Венгрию, это безотносительно текущей специфической ситуации, вот, но оцените. Там просто в Венгрии, например, китайская компания BYD строит заводик небольшой. Европейцы запрещают импортировать китайские электромобили, а венгерские-то никто не запрещает импортировать. Вот. И так далее. То есть у Венгрии есть там некоторые планы по развитию промышленных производств, и 22% приходится импортировать. Это при том, что атомная генерация 35% обеспечила всей электрической энергии, потребленной на территории Венгрии. Можно считать несколько иначе. Если брать произведенную, сгенерированную электроэнергию на территории Венгрии, тогда атомная электростанция ПАКШ – это 48%. Если без импорта. А если поставить новую электростанцию, которая по мощности будет превосходить имеющуюся по установленной электрической мощности, то можно не только обеспечить вот этот вот объем, который требуется Венгрии сейчас, и какие-то для роста какие-то объемы получить. И совсем уж, я так позволю себе, пофантазировать, может быть, экспортировать в больших объемах электрическую энергию можно начать. Каким-то соседям. Вот пока Александр фантазирует, российские и венгерские атомщики аккуратно работают над тем, чтобы продлить срок эксплуатации атомной электростанции ПАКШ, которая без номера. Сейчас это как бы станция замещения, но если с продлением все удастся, то они будут работать вместе. На всякий случай. Мало ли чего. То есть Венгрия, тут, кстати, я замечу, из не очень хорошего, смотрите, порядка 3,5% в Венгрии электрической энергии производится из угля. Уголь должен будет уйти. То есть угольные электростанции по всему Европейскому Союзу закрываются. Это вообще не зависит никак от личности. Тут у нас спрашивают, а если Орбан уйдет? У него скоро выборы, мы скоро все узнаем. Да, по-моему, в апреле. У него выборы, поэтому посмотрим, будет Орбан, не будет. Тут спрашивают просто, а если он уйдет, продолжит ли стройку? Знаете, стройку остановить довольно проблематично, просто из-за того, что правительство поменялось. Я напомню, что, помимо всего прочего, Венгрия добилась того, чтобы были сняты санкции американские с наших банков, через которые пойдет финансирование строительства. Отдельная лицензия выписана. То есть в Венгрии много чего сделали. Надо отдать им должное. Боролись они со всей своей бюрократической системой, как могли. Не очень быстро получилось. Достаточно серьезный такой промежуток между подписанием межправ соглашения в 2014 году и тем, что мы видим только в 2026-м, удается выйти на площадку. То есть новая электростанция, она позволяет не только поставки из-за рубежа компенсировать. Кстати, часть этих поставок, не устанем напоминать, идет из Украины. На Украину. И на Украину. То есть у нас обычно, когда поставки на Украину идут, все видят и начинают задавать вопросы. Почему Венгрия не отключит? Почему не дернет рубильник?
Если Украина как-то нехорошо себя в отношении Венгрии ведет, ну, потому что Венгрия и получает электрическую энергию тоже с территории Украины. Так получилось. Это еще древняя высокоразвитая цивилизация так сделала, ну, а в новых условиях это выглядит уже немножко по-другому. Так вот, то есть они замещают и импорт, и они замещают уголь. И, возможно, заместят газ. Тут с газовыми электростанциями пока не ясно. А вот угольные все, они должны будут уйти. Ну и 26 января, я же обещал, что мы про январь немножко поговорим, а то что это как-то. 26 января 26 года премьер-министр Казахстана подписал постановление номер 40, которым официально подтверждено решение о строительстве второй атомной электростанции в стране. Да, сейчас я так ловко так задам вопрос, наверное, чуть позже, а есть первая, но речь идет именно о строительстве второй АЭС как отдельного инфраструктурного объекта. Это закреплено постановлением правительства Республики Казахстана 26 января 26 года, номер 40, о строительстве в районе И районе строительства ядерной установки вторая атомная электрическая станция. Документом официально подтверждено решение о реализации второго проекта АЭС и распределен район ее размещения. Первая АЭС и вторая АЭС – это два самостоятельных проекта. Видимо, у многих возникает этот вопрос, реализуемых в рамках поэтапного развития атомной энергетики Казахстана. Ну, давайте сразу вторую цитату. И мы там о сроках начала строительства говорят пока преждевременно говорить, но если можно, вот вторую цитату повесьте. Да. С целью определения района строительства второй АЭС был проведен анализ 3 потенциальных районов в южной, северной и западной зоне единой электроэнергетической системы Казахстана. Анализ охватывал такие аспекты, как сейсмические и геологические характеристики, климатические факторы, свойства грунта, электросетевая инфраструктура, антропогенные условия, а также транспортные риски рассматриваемых территорий. И вот пока Борис это прокомментирует, мы просто считаем, что мы как-то слишком много внимания уделяем Европе, а вокруг нас очень много стран, у которых и с нами есть какие-то отношения в области энергетики, про которых мы почему-то знаем меньше, чем про какой-нибудь Люксембург. Хотя Казахстан немножко больше Люксембурга. В соответствии с тем, как построена наша энергетическая стратегия на период до 2050 года, Казахстан нас вообще не должен интересовать. В энергетической стратегии слова «Казахстан» нет. Давайте карту повесим, и попросим Бориса как-то прокомментировать, что за... Это, если что, дорогие друзья, карта энергосистемы Казахстана. Я слышал, там в центре есть какая-то нехватка, там в принципе какой-то дефицит с 2021 года. В центре нет нехватки, там населения нет, потому что это пустыня. Сетевых мощностей, там... Сетевые мощности, это уже другой разговор. Генерирующих мощностей нет. Если вы посмотрите на карту внимательно, там везде поверху слово «Россия». Оно совершенно не случайное, хотя энергетическая стратегия не предусматривает развитие отношений с Казахстаном. Российской Федерации. Нам не интересно, там что там. У нас из зарубежных партнеров, заграничных, ближайших, есть Белоруссия и Китай. Не знаю почему. Так, наверное, надо. На самом деле, если положа руку на сердце, то в те времена, когда существовала единая энергетическая система Союза Советских Социалистических Республик, север Казахстана входил в нее целиком и полностью. И по большому счету, объем перетоков между объединенной энергосистемой Казахстана и нашими двумя, объединенной энергосистемой Урала и объединенной энергосистемой Сибири, абсолютно синхронизировано. Количество линий электропередач сами попробуйте сосчитать. Это еще не считая, что распределительные сети местные, в сельских районах, там, и все это работает. Никаких проблем нет. Проблемы Казахстана, о которых господин Токаев говорит вслух, и надо отдать должное, но человек не борется с фактами, он их называет, это уже хорошо. На день сегодняшний не хватает в зимнее время, в период пикового спроса, климат на севере Казахстана, это наша Оренбургская область, это наш Урал, не жарко там прямо. Сложный, назовем это так, мягко, сложный климат. На пиковые моменты не хватает 1,5 гигаватт мощности, и это закупается в России. Причем закупается в моменты пикового спроса днем. Да, есть обратные перетоки, но они ночные. Соответственно, по деньгам это не сильно приятно. И не сильно приятно вообще сам факт зависимости от... Казахстану. Не сильно приятно. Мне кажется, это важно уточнить. Это нам наоборот. Да, и для нас, после того, как мы ловко развиваем объединенную энергосистему Дальнего Востока, для нас Казахстан стал главным партнером по объемам экспорта электроэнергии. Раньше был Китай, но мы сработали. Китаю больше ничего не достается. Мы сами все съели.
То есть вопрос в этих 1,5 гигаваттах. С учетом того, что растет спрос в Казахстане, а Казахстан, как ни странно, перегрева экономики не боится, поэтому у него спрос на электроэнергию растет на 3% в год. Можно считать, что первая атомная электростанция, которую будут строить в поселке Улькен, она уже съедена. То есть то, что она будет вырабатывать, уже сейчас не хватает. Поэтому, когда господин Такаев говорит, что нужно 3 атомных электростанции, он совершенно прав. Одну для того, чтобы войти хотя бы в ноль, и дальше для того, чтобы можно было наращивать, а у Казахстана есть свои планы развития добычных проектов, перерабатывающих проектов, много чего еще есть. Вот озеро Балхаш хорошо видно. Чего я до конца не понимаю, я не самый большой специалист по Казахстану, основные генерирующие мощности на севере. Основное потребление на юге. То есть вот эта передача электроэнергии почти на 1000 километров, естественно, идет с потерями. В советские времена была построена одна линия электропередач 500 киловольт. После 91 года выяснилось, что не хватает. Вдоль нее построили вторую. После этого выяснилось, что не хватает. И по восточному берегу Балхаша провели третью линию электропередач. Вот она красненькая, ее там видно. Расположение первой атомной электростанции, которую будет строить Росатом, абсолютно логично. Там в свое время проектировали крупную угольную электростанцию с тем, чтобы не было больших потерь. Вот дополнительная генерация. И в том же районе, то есть чуть ближе к Алма-Ате, вторая электростанция. Не на той линии электропередач, которая по восточному берегу идет, а здесь. Для меня это решение до конца непонятно. Нет бы подстраховать ту линию. Посмотрим, как в итоге... Что скажут геологи? Да. Вдруг они скажут, ребят, не-не-не-не. И на самом деле основное потребление, на юге, именно там дефицит. И вот то, что в России закупается электроэнергия, она, собственно говоря, транспортируется на юг. На севере всего хватает. Теперь кто будет строить? Решение по первой атомной электростанции — международный консорциум. Состав консорциума так и не назван. Во главе с Росатомом по технологиям ВВР-1200. Мы сегодня о них говорили. То есть не только Венгрия считает, что это удачная технология. Второе решение принято в пользу CNNC, China National Nuclear Corporation. Там будут реакторы Хуалонг-1, они же Дракон-1, они же HPR-1000. По мощности, собственно говоря, такие же. Хотя они называются 1000, мощность у них 1150. Вот, собственно говоря, да. Можно долго рассуждать по этому поводу. Можно рассматривать как конкурентов Росатома и CNNC, а можно и рассматривать и как партнеров, потому что совместная работа у CNNC и Росатома идет с 1997 года. Такого стажа совместной работы у атомных корпораций, а еще и вот такого масштаба, как CNNC и Росатом, нет на планете, собственно говоря, ни у кого. Так что, может быть, благодаря тому, что и стройка будет идти рядом, это будет все-таки больше не конкуренция, а сотрудничество. Выгоду при этом получат все. И Россия, и Китай, и, разумеется, Казахстан. Казахстан, потому что только российские атомщики и китайские атомщики умеют строить вовремя и не выпадая из сметы. Нам тут вопрос задают. А почему нужно строить за рубежом, а не у себя, и продавать саму энергию? Зачем нам это делать, не зная, как потом наши отношения будут развиваться? Это сродни торговле сырьем. То есть строительство атомной электростанции – это сродни торговле сырьем. Угу. Интересно. А то есть мы у себя строим электростанции и говорим, мы не будем вам строить, мы будем вам продавать электроэнергию, а Казахстан смотрит вокруг и понимает, что ни французов, ни китайцев, ни южнокорейцев, никого больше нет, кто мог бы взяться за проект строительства АЭС, если нужен проект строительства АЭС, а не продажа электрической энергии. И говорит, ай-яй-яй, хорошо, Россия, конечно, мы будем просто покупать электрическую энергию, раз ты настаиваешь. Так? Вы по себе пока Китай не построит атомные электростанции в том количестве, которым нужны. Да. Что касается того, почему не строим дома, на всякий случай я напомню, что в России сейчас идут строительство атомных энергоблоков в составе Ленинградской атомной электростанции 2, Курской атомной электростанции 2, начаты работы на Смоленской атомной электростанции. Я могу долго продолжать. Еще у нас некоторые планы там есть. Вы, когда пишете, что в России ничего не делается, газету какую-нибудь пролистайте для начала, а потом уже...
Российская и белорусская энергосистемы по мощности после... В общем, в какой срок они могут подключиться к новым территориям? Ну, давайте не будем делить шкуру неубитого медведя, в отличие от киевских властей, которые там всячески всякие странные вещи рассказывают и рассказывали. Давайте мы будем исходить из той ситуации, которая будет складываться. Энергосистема, в общем-то, как бы так помягче выразиться, она никуда не девалась. Она до сих пор есть. Она пока не в полной мере в курсе даже, что Советский Союз развалился. Ну и больше того, что касается наших традиционных территорий, вот там линии электропередач никто не обрывал. Перетоки с традиционных территорий, с привычных, идут себе и идут. Напомню, что первое, что сделало Министерство энергетики летом 2022 года, это новая линия электропередач из Крыма в сторону Херсона. Так что, в общем, все уже идет. Процесс идет. Будет ли Индия покупать нашу нефть дальше или нет? Ну, если верить Дональду Трампу, конечно, нет. Ну, а если посмотреть на цифры... Ничего она не покупает. Покупает неизвестная Азия. Да, какая-то неизвестная Азия. Сама Индия поставляет из неизвестной Азии. Конечно.